короче, вообще так-то пиздец выше мазу. Сейчас расскажу, как пацана принимали, когда я его мазал. Короче, за торчка одного за левого зачитаю. А он мне хули на ухо тогда присел, а я сейчас вспоминаю. Короче, цитирую неудачника Нарика. Век помнить буду чище, как Гарика. Здорово, пацанщики, привет, кобыла. Короче, сейчас будет история, это просто вилла. Это просто вилла. Да ёбаный урод, вырубал я хмурого. Обычно я это делал у Ярика туго думал. А вы чишика, сука, легавые скрутили. Развелся с женой, да и мы тут же в подъезде сварились с ханжой. Миша, Мишеня, слышь, а чё, есть кипяченая водичка, есть, нету? Нету? Ну, бляй, ну нахуй ты так топишь-то, а? Я продолжаю свой рассказик, слушай дальше. Короче, мы воткнулись, и нас давай ебать.